Добрый день, друзья! Вас приветствует Сталинград 6 раз в году. 2 февраля, 19 ноября, в день контрнаступления, то есть сегодня, 9 мая, 2 сентября, мы смело, волгоградцы, можем сказать, мы сталинградцы, мы из Сталинграда. Сегодня важная дата, 80-летие начала контрнаступления под Сталинградом. Операция называлась «Уран». Ее разрабатывали главнокомандующие, такие как Георгий Константин Жуков, а участвовали в Сталинградской битве это и Ватутин, Рокоссовский, наши легенды Сталинграда, Чуйков, Родимцев, Шумилов. Важно отметить, что сегодняшний круглый стол принимает участие много радиостанций со всего мира. И все участники получат памятные дипломы «Сталинградский ветер». Так что, друзья, спешите, участвуйте. 80 лет назад началось контрнаступление, а 2 февраля 1943 года мы праздновали победу, Сталинградскую победу. И вот уже совсем скоро, 2 февраля 2023 года, мы будем отмечать победу в битве на Волге. Сталинградская битва стала самой кровопролитной и самой масштабной в истории человечества. Более миллиона погибших, если быть точным, 1 129 000 советских граждан, солдат, офицеров погибли в этой битве. На одном нашем Мамаевом кургане похоронено более 150 000 бойцов. До сих пор хоронят те останки, которые находят вот так называемых солдатских поля, это Рассошинские поля. Приезжайте к нам в Сталинград, Волгоград, мы много вам всего интересного расскажем, если вы еще не были в нашем городе. Конечно же, дом Павлова, легендарный дом солдатской славы. Но важно понимать, что дом Павлова – это не единственный дом, который сражался. Все дома, все улицы, все буквально этажи, подвалы, крыши стали местом ожесточенных боев. Сталинградская битва стала первой в истории человечества битвой, которая прошла внутри города. И поэтому, как многие из вас знают, от Сталинграда не осталось буквально ничего, но он возродился. Спасибо, друзья, до связи. Итак, повторяю, что все участники круглого стола получат памятные дипломы «Сталинградский ветер». До встречи и до связи.